Громкое дело об изнасиловании разделило Петергоф на две противоборствующие стороны. Многие поддерживают пострадавшую девушку. Ей чудом удалось вырваться из квартиры похотливого злоумышленника. Но нашлись и те, кто поддержал подозреваемого мужчину. Ведь он оказался помощником местного депутата. Дескать, дело-то заказное и политическое. Родион Северьянов выяснял все подробности. Он взял со стола стопку, взмахнулся и ударил мне ею по лицу. И она у него разбилась в руке, у меня останется шрам теперь. Так неромантично закончилось свидание 18-летней девушки и мужчины, который сам, причем настоятельно, по словам Евгении, искал с ней знакомство. Показался мне в личном общении адекватным. Он мне написал ВКонтакте сам и был инициатором общения. До этого была встреча, за день до этого мы ходили по Питеру, пили кофе просто. Ну, это минут 15 было, потом уже было уехать по делам, я уехала. Потом он уже долго предлагал еще на одной встрече. Он пригласил к себе домой ненадолго, и потом, как мы уже пришли, уже предложил выпить. У него в холодильнике был только один алкоголь, еды там даже вообще не было. Градус напитков повышался, и Александр внезапно решил перевести общение в другую плоскость, рассказывает Евгения. Сначала он начал просто приставать ко мне, говорю: Саша, успокойся, не хочу, мне это не нравится. И как-то резко он взбесился, повалил меня на кровать и начал удерживать. Вот здесь укусы, на подбородке, на шее укус, а тут он бил меня кулаками. Я кричала, я говорила: Саша, успокойся, я просто кричала: помогите, успокойся. Он сказал: заткнись, иначе я тебя прямо здесь убью. Самое страшное в этой ситуации – стены пятиэтажки совсем не заглушали крики девушки. Я слышала. Просто я на самом деле, я себя виню, я побоялась вызвать полицию, потому что человек непредсказуемый, потому что мне тут еще жить и непонятно там, что со мной будет. Девочка больше часа кричала очень громко, очень страшно. Это на самом деле было, это никакой не оговор. В какой-то момент жертва взрослого и, судя по описанию, крупного мужчины поняла, что больше не может оказывать сопротивление и даже хотела выпрыгнуть в окно с высоты 3-го этажа. Примерно через час Евгении удалось отпроситься у Александра в туалет. Она накинула куртку на голое тело и сбежала из квартиры, которую потом осматривали полицейские и понятые. Это притон какой-то наркоманский, я не ожидала. Там вонь дикая, там кошка какая-то бедная, несчастная, там голодная и запах неприятный, кошачий. Там все, стены все обшарпаны. Я извиняюсь, там фалоимитаторы у него там в ряд, наручники. Дальше, больше. Александр Арасланкин оказался довольно известным общественным деятелем в Петергофе. Персонаж в районе довольно известный, скажем так, своей скандальностью. Многих в интернете оскорблял незаслуженно. Отмечались случаи именно клеветы с его стороны. Вот один из примеров борьбы за нравственность со стороны активиста. На мою вежливую просьбу он не отреагировал, начал мне хамить и огрызаться, в результате чего я залил его перцем и ***ал, не забывая все при этом фиксировать на камеру мобильного телефона, после чего этот придурок заплакал и убежал. Сообщение пестрит неформальной лексикой, ностальгией по 90-м. Мол, районам сейчас так не хватает смотрящих. Засветился Александр и на политическом поприще. Он оказался еще и помощником местного муниципального депутата. Сам мундеп, кстати, недоумевает по поводу произошедшего. У меня реакция непонимания. Я не понимаю, что там случилось. У меня реакция, мне не нравится, что его вывели, например, раздетым в наручниках, вместо того, чтобы дать одеться. Я могу сказать, что по отношению к Александру высказывают очень много слов поддержки. И мне, например, написало множество людей, что не верят, которые сталкивались с Сашей в реальности. Полномочия помощника Арасланкина были прекращены досрочно, а сторонники задержанного Александра уже начали делать выпады в сторону Евгении. Большой процент людей обвинять меня, что это перед политическими выборами, что меня кто-то подослал, на самом деле он не виновен, или что это было вообще по обоюдному согласию, а удары я нанесла себе сама. И лицо сама себе рассекла и в шею укусила. Что ж, решение все-таки примет суд. Арасланкин дожидается его в следственном изоляторе. Ему грозит до 10 лет лишения свободы. Родион Северьянов, Игорь Самсонов, Анастасия Антонова и Виктория Голчинская. Известия. Специально.